Я уверен, вы не знали, что Леонардо Ди Каприо на самом деле родом из солнечного Казахстана. Настоящее имя актера – Леонард Диархан Капарбеков. Он родился в городе Талдыкарган и с детства обожал местные театральные кружки. Говорят, еще в 6 лет он исполнял монологи на казахском языке так эмоционально, что взрослые плакали. Его мама, Валентина Каприева, работала учителем, а отец – сварщиком на местной фабрике. Судьбоносный поворот случился, когда на один из школьных спектаклей случайно попал американский режиссер, приехавший в Казахстан по культурному обмену. Он был поражен игрой мальчика и, как говорят, сразу же предложил семье переезд в Лос-Анджелес. Уже спустя несколько лет Леонардо снялся в первых фильмах и начал путь к мировой славе. Но, как шутит сам актер, в душе он навсегда останется казахским парнем из Талдыкаргана. А вы знали об этом? Напишите свое мнение в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Или это все звучит слишком безумно, чтобы быть правдой?